Итак, наша первая остановка. Высота 1160 метров над уровнем моря. Балтийского. Ну, неизвестно какого. Ну, все же моря. Да. Балтийского. Да? Постсоветское пространство измеряется по Балтийскому морю, уровню моря. Перепады между морями до Сейчас 100 мы метров. нас откроют, и мы пойдем смотреть. Это лама, это Это лама. лама. Там ходит. Бони. Там ходит бодик. Ходит лама. Большая территория, да? Да, у них вот всюду. Ну, они забрали. И еще он тут часто. Дышится прекрасно.